Привет всем, это канал Hot Sam. Если ваш компьютер работает со звуком взлетающего самолета, тогда вы попали туда, куда нужно. Сейчас я вам продемонстрирую, как сильно начал гудеть мой старый компьютер. Итак, снимаем крышку. Внутри видим огромное количество пыли. От нее нам тоже придется избавиться с помощью пылесоса. Ну а теперь послушайте звук работающего компьютера. Сами понимаете, с таким звуком на компьютер жалуются даже соседи, поэтому надо с этим что-то делать. Надо от этого звука как-то избавляться. Для того, чтобы избавиться от этого ужасного звука, я буду использовать машинное масло. У меня масло для швейных машин и дверных замков. Я буду смазывать им кулера. Этот звук издают именно они. Ну и в первую очередь, конечно, надо избавиться от пыли в компьютере, вычистить все, пыль с кулеров, и обновить необходимо слой термопасты между кулером и процессором, потому что он там уже у меня практически исчез, этот слой термопасты. Итак, начну с удаления пыли. Я на пылесос надел вот такую насадку потоньше, чтобы можно было доставать из труднодоступных мест. Ну и не забудьте выключить компьютер с розетки, на всякий случай перед этим. Итак, от пыли немного очистил, теперь можно заняться кулерами. Основной шум издает кулер на центральном процессоре и кулер на видеокарте. Теперь я их сейчас сниму и попробую их смазать. Сниму сначала кулер с процессора. Я его практически отсоединил. Осталось только его снять. Ой-ой, аккуратнее. Вот и он. От термопасты ничего не осталось, она уже затвердела. Это уже точно не термопаста. Вот смотрите, термопаста стала твердой, она уже явно не выполняет свои функции по отводу тепла от процессора, поэтому здесь надо обязательно нанести новый слой. Но здесь мы будем сейчас смазывать маслом. Я ранее его смазывал уже, видите, я отрывал уже бумажечку здесь, этого хватает довольно-таки на длительное время, возможно даже и на год. Поэтому сейчас я уже не буду ее разрезать, она уже отрезана, видите. Чтобы смазать, налью немножко масла в подшипнике. Дам ему туда войти, впитаться. Ну а теперь приклею остатки наклейки на место, чтобы туда попадало меньше пыли. Я убрал остатки старой термопасты с кулера, с процессора. Теперь нанесу немножко новой. Думаю, этого будет достаточно. И спичкой равномерно ее размажу. И ставим его назад на место. Дальше я снял кулер с видеокарты, он гудит больше всего. Слышите, какой звук он издает? В нем очень много пыли. Сейчас попробуем смазать его. Этот кулер смазать проблематичней. Чтобы его смазать, его надо
полностью разобрать. Вон, видите, маленький болтик под маленькую отверточку. У меня такой отверточки нет. Но в прошлый раз я посмазывал таким образом, смотрите. Я просто брал и капал масло внутрь. Вот так вот. Потом немножко его переворачивал и прокручивал, чтобы масло разошлось. И последний кулер, который я буду смазывать, это кулер, который установлен на корпусе. Я его сниму. Вот он. Тоже весь в пыли. Я не буду его отключать. Просто бумажечку вот эту отлеплю. И видите, вот так сюда наливаем масло. И назад крышечку закрываем. И все это прилепляем. Итак, все кулера на месте. Один я не смазал, это который находится в блоке питания. Но он не издает особых звуков, поэтому я его и не трогал. Ну, теперь проверим. Помните, как он гудел в самом начале? Слушайте теперь сейчас. По-моему, разница очевидна. В этот раз он гудит так, как он и должен гудеть. Немножечко шумит себе. Ну, теперь я его выключу. Нету никакого гула. Вот так вот. Час работы и компьютер почищен. Сделано полезное дело. Нанесена термосмазка. Это очень хорошо для процессора, он не перегревается. Ну и тишина в комнате. Нету звука от гудящего компьютера. Спасибо за просмотр. До встречи в следующем видео.